Салем достар! Здравствуйте, друзья! С вами снова Анастасия, и вы на моем канале. А сегодня у меня мастер-класс или описание по вязанию вот такого летнего пляжного костюма в комплекте топ с открытой спиной и юбочка на запах. И я уверена, с вязанием данного комплекта справится даже новичок, поскольку не требуется вязать образец и снимать дополнительные сложные мерки. Для вязания юбки нужно снять одну мерку. Это обхват талии и прибавить 10 сантиметров. Дальше в видео я вам рассказала об этих нюансах. По моим меркам костюм подойдет на размеры S и M, то есть 42, 44 и 46. И расскажу немного о пряже, которую я использовала. Здесь я использовала хлопковую пряжу Эгитто. В одном моточке 50 грамм и 120 метров. На юбку у меня ушло 5 мотков, а на топ чуть больше одного мотка. На топ уйдет примерно один вечер, а на юбку придется потратить немного больше времени. Также по этому способу вязания вы с легкостью можете регулировать длину юбки. Я думаю, будет просто шикарно, если связать такую же юбку длиной в пол. Узор для вязания топа и юбки одинаковый, но есть нюансы. Обязательно внимательно посмотрите видео, потому что прибавки делаются немного по-разному. Поскольку для топа нам нужно было расклешение по бокам, а для юбки мне не нужно было делать большого расклешения, поэтому прибавка здесь делается только за счет увеличения длины столбика. И обязательно скачайте схемы в описании, поскольку вязать изделия такого типа проще всего по схеме. Это намного облегчит вам задачу. Ну что ж, приступим к мастер-классу. Приятного вам вязания! Итак, начну свое описание с вязания топа. На топ у меня ушло чуть больше одного моточка, 65 грамм. Напомню, использовала я пряжу Эгитто. В одном моточке здесь 50 грамм и 120 метров. И использовала крючок 3,5 миллиметра. Обязательно скачайте схему в описании. По схеме очень легко вязать, все расписано по рядам. На листе А4, конечно, выглядит мелковато, но на телефоне вы сможете увеличивать и будет вам понятней. Опять же, повторюсь, топ вяжется очень легко. Нужно уметь вязать только воздушные петли, столбик без накида и столбики с накидом, столбик с 2 накидами и максимум это столбик с 3 накидами. Рисунок очень простой. Начинаем вязание с горловины. Для вязания топа нужно набрать 29 воздушных петель. Я наберу 9 воздушных петель и буду провязывать 2 столбика. Всего у меня 7 столбиков. Данный размер подходит на SML, то есть 42, 44 и 46. Если ваш размер меньше, можете убрать один столбик. Если больше, добавить еще один вот такой элемент. Соответственно, если меньше, набираем на 4 петли меньше, если больше, набираем на 4 петли больше. Если вяжете такой же размер, как и я, набирайте 29 воздушных петель. Итак, я набираю воздушную цепочку, я набираю 9 петель, вы 29. Первую петельку затягиваем. И далее набираем 9 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И смотрим схему. Первый ряд у нас столбики без накида. Кстати, конечно, удобнее вязать по схеме, смотря ее с телефона, потому что каждый ряд я еще обозначила цветом, чтобы удобнее было смотреть. Итак, провязываем первый ряд столбиками без накида. Поднимаемся на новый ряд, провязываем воздушную петлю. Это столбик подъема на новый ряд. Вот если мы выпрямим, у нас 2 воздушные. Подняли эту петельку вверх, зрительно вам показываю. Это первый столбик. Теперь крючок вставляем в 3-ю петлю. 1, 2, 3. Провязываем столбик без накида. И далее провязываем столбики без накида
каждую петельку. Готово. Провязали первый ряд. Всего у нас в ряду получилось 9 столбиков вместе со столбиком подъема. Приступаем к вязанию второго ряда. Во втором ряду у нас столбик с накидом, воздушная, столбик с накидом, воздушная и так далее. Чередуем до конца ряда. Столбик с накидом и воздушную. Поднимаемся на новый ряд, провязываем 3 воздушные. Они заменят нам столбик. Переворачиваем. Еще одна воздушная. Далее столбик с накидом. Воздушная. Столбик с накидом. Воздушная. Столбик с накидом. Обратите внимание, внизу петли не пропускаем. В каждую петлю вяжем по столбику с накидом. А воздушная петля нам позволяет формировать овал. Горловина, видите, у нас изогнутая. Для того, чтобы она у нас такая получилась, мы таким образом и провязываем. И так и вяжем до конца ряда. Столбик с накидом и воздушная. Итак, пересчитываем. У меня должно получиться 9 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все правильно. Переходим на следующий третий ряд. И здесь у нас уже начинается рисунок. Итак, здесь тоже все просто. Столбик с накидом в начале ряда это 3 воздушные. 1, 2, 3. Переворачиваем. Дальше у нас идет элемент. В одно основание провязываем 2 столбика с накидом, потом 2 воздушные и еще 2 столбика с накидом. Итак, чтобы было понятней, здесь мы пропускаем, петельки считать не будем. Чтобы вам было понятно, мы пропускаем вот один столбик и вяжем в следующий. Один пропустили, и в основание этого столбика через один вяжем элемент. Один столбик с накидом. Сюда же второй, 2 воздушные и сюда же еще 2 столбика с накидом. Готово. Провязали первый элемент. Дальше опять прыгаем через один столбик вот сюда и провязываем один столбик с накидом. Далее опять прыгаем через один столбик. Вяжем вот в этот следующий. Провязываем вот такой же элемент. Один столбик. Сюда же второй. 2 воздушные. И сюда же еще 2 столбика с накидом. Готово. И остался последний один столбик с накидом. Готово. Вот мы провязали уже 3 ряда. Четвертый ряд вяжем то же самое. Поднимаемся на новый ряд 3 воздушными. Это первый столбик. Переворачиваем. И теперь вязать станет еще проще, потому что каждый элемент мы провязываем в 2 воздушные предыдущего ряда. Итак, провязываем один столбик. Сюда же второй. 2 воздушные и сюда же еще 2 столбика. Готово. Далее у нас идет один столбик с накидом. Далее у нас опять идет вот этот элемент. 2 столбика, 2 воздушные и еще 2
2 столбика. Готово. И последний столбик с накидом. Провязали 3-й ряд. Как видите, все очень-очень просто. И у нас с каждым последующим рядом, обязательно смотрите схему, будет увеличиваться либо количество накидов, либо количество столбиков. Итак, в 5-м ряду у нас уже будет не 2 столбика и 2 воздушные, еще 2 столбика, а будет идти 3 столбика, 2 воздушные, 3 столбика. И так мы провяжем 2 ряда. Итак, поднимаемся на новый ряд, 3 воздушные, переворачиваем. Теперь провязываем 3 столбика, 1, 2, 3, 2 воздушные и еще 3 столбика. 1, 2, 3. Готово. Далее 1 столбик с накидом. Дальше опять у нас идет 6 столбиков в одно основание. 1, 2, 3, 2 воздушные и еще 3 столбика. 1, 2, 3. И последний столбик с накидом. Готово. Провязали 5-й ряд. Вяжем 6-й ряд. 6-й ряд вяжем точно так же, как и 5-й ряд. 3 воздушные. Переворачиваем. Сюда вяжем точно так же. 1, 2, 3. Провязали 3 столбика с накидом. 2 воздушные. И сюда же еще 3 столбика с накидом. 1, 2, 3. Далее 1 столбик с накидом. И дальше опять 1 столбик. 2, 3, 2 воздушные. И еще 3 столбика. 1, 2, 3. И остался 1 столбик с накидом. Готово. Переходим на 7-й ряд. В 7-м ряду провязываем уже не 3 столбика, а у нас будет идти 4 столбика, 2 воздушные и еще 4 столбика. То есть вот эти элементы мы увеличиваем по одному столбику с каждой стороны. Итак, снова 3 воздушные. 1, 2, 3. Переворачиваем. Провязываем 4 столбика. 1, 2, 3, 4. 2 воздушные. И еще 4 столбика. 1, 2, 3, 4. Далее 1 столбик. Снова провязываем вот этот элемент. 1, 2, 3, 4. 2 воздушные. И еще 4 столбика. 1, 2, 3, 4. И последний 1 столбик с накидом. Приступаем к вязанию 8-го ряда. В 8-м ряду у нас уже будут столбики с 2 накидами. Провязываем мы его так же, как и 7-й, но столбики с 2 накидами. Итак, теперь в начале ряда провязываем 4 воздушных. 1, 2, 3, 4. Переворачиваем. Сделали 1 накид, 2 накид. Провязали сначала 1 петлю, 2 и завершили. 2 накида, 1 петля, 2 петля, завершили. 2 накида, 1 петля, 2 петля, завершили. И еще 1 столбик.
Раз петля, 2 петля, завершили. 2 воздушные и еще 4 столбика с 2 накидами сюда же. Готово. Далее у нас один столбик с 2 накидами. И дальше опять провязываем большой элемент. 4 столбика с 2 накидами, 2 воздушные и еще 4 столбика. 1, 2, 3, 4, 2 воздушные и еще 4 столбика. 1, 2, 3, 4. И осталось провязать столбик с 2 накидами. Готово. Переходим на 9 ряд. 9 ряд вяжется так же, как и 8. 4 воздушных. 1, 2, 3, 4. Переворачиваем. 1, 2, 1 столбик. Второй. Третий. Четвертый. 2 воздушные. 1 столбик. Второй. Третий. Четвертый. Дальше 1 столбик. Далее у нас опять идет большой элемент. 1 столбик. Второй. Третий. Четвертый. 2 воздушные. И еще 4 столбика. 1, 2, 3, 4. И остался последний столбик с 2 накидами. Готово. Переходим к вязанию 10 ряда. И 10, 11 и 12 ряд провязываются точно так же. То есть сейчас вы еще 3 ряда провязываете таким же способом. 4 столбика с 2 накидами, 2 воздушные и еще 4 столбика с 2 накидами. Затем 1 столбик с 2 накидами и так далее. Все по рисунку. Можете себе отмечать, что провязали 12 рядов. И переходим на вязание 13 ряда. В 13 ряду у нас уже вот здесь будет идти 5 столбиков с 2 накидами, 2 воздушные, 5 столбиков с 2 накидами, здесь столбик с 2 накидами и так далее. До конца ряда все одинаково. Итак, провязываем 4 воздушных, переворачиваем, 2 накида, провязываем 5 столбиков, 1, 2, 3, 4, 5, 2 воздушные и еще 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5. Готово. Дальше столбик с 2 накидами. И провязываем такой же элемент.
1, 2, 3, 4, 5. 2 воздушные. И еще 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5. И последний столбик с 2 накидами. Готово. Провязали 13 ряд. В 14 ряду у нас уже будут идти столбики с 3 накидами. Провязываем 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. 3 накида. 1, 2, 3. Провязываем 5 столбиков с 3 накидами. 1, 2, 3, 4, 5. 2 воздушные. И еще 5 столбиков с 3 накидами. 1, 2, 3, 4, 5. Готово. Далее столбик с 3 накидами. И сюда, естественно, такой же элемент. 10 столбиков с 3 накидами, разделенные 2 воздушными. Один, два, три, 4, 5, 2 воздушные, 1, 2, 3, 4, 5. И последний столбик с 3 накидами. Готово. Провязали 14 ряд. 15 ряд вяжем точно так же, а 16 и 17 будут уже 6 столбиками и 3 накидами. Как видите, все очень просто. Сейчас покажу вам, как вязать 16 и 17 ряд. 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Переворачиваем. Далее провязываем 6 столбиков с 3 накидами. Один, два, три, 4, 5, 6, 2 воздушные
И еще 6 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далее столбик с 3 накидами. И дальше у нас точно такой же элемент. 6 столбиков с 3 накидами, 2 воздушные, 6 столбиков с 3 накидами. И остался последний столбик с 3 накидами. Итак, я вам показала, как вяжутся все ряды для этого топа. По такому способу вязания, во-первых, вы с легкостью можете регулировать ширину горловины. Как это сделать, я вам показывала в начале видео. Либо прибавляете 4 воздушные петли, чтобы добавить еще один ряд. Либо, если хотите сделать горловину меньше, убавляете 4 петли, то есть набираете на 4 петли меньше. Соответственно, с легкостью можно регулировать и длину топа. Хотите, вяжите подлиннее, хотите покороче. Тут все зависит только от ваших предпочтений. И останется только связать кулиску. Вот такой шнурочек нужно связать. Вяжется он очень просто. Здесь для топа я вязала кулиску 220 сантиметров. Петли не считала, просто набираете воздушные петли 220 сантиметров. Набираем воздушную цепочку 220 сантиметров. Я провяжу 10 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Еще одна воздушная. Это петля подъема на новый ряд. И далее вот крючок вставляем в третью петлю. Провязываем соединительные столбики. Вот таким образом. Вот такая симпатичная кулиска, симпатичный шнурочек получается. И этот шнурок мы вставляем вот таким образом через столбик. И при моей плотности вязания у меня получилась длина топа 30 сантиметров. Итак, я вам рассказала, как вязать топ. Теперь расскажу, как вязать вот эту замечательную юбочку с запахом. Обратите внимание, начало вязания юбки и начало вязания топа немного отличается. Обратите на это внимание. Здесь мы формировали овальную горловину. Здесь у нас идет ровный пояс. Итак, как узнать, какой длины вязать пояс? На самом деле все очень просто. Никаких особых мерок снимать не нужно. Я набирала 154 воздушных петли. Это количество петель, если вы вяжете из такой пряжи, как и я, или похожей по толщине и таким же крючком, подойдет на размер SML. Но здесь, конечно, нужно учитывать индивидуальные особенности, такие как обхват талии. Разные типы фигуры существуют, у кого-то тонкая талия, у кого-то чуть шире и так далее. В целом можно вязать по такому принципу. Обхват талии плюс 10 сантиметров. Можете набрать воздушную цепочку и померить по своей талии.
То есть у вас должна быть цепочка длиной обхват талии плюс 10 сантиметров. Вот, я набирала 154 воздушные петли. Набрали необходимое количество воздушных петель. Второй ряд столбики без накида. Третий ряд столбики с накидом. А далее начинаем вязать по рисунку. Здесь тоже для вашего удобства все расписала по рядам. С 4 по 14 ряд вяжем столбики с одним накидом. Здесь по схеме видно, сколько мы здесь пропускаем снизу петель при вязании первого ряда рисунка. То есть мы связали 3 воздушные петли подъема на новый ряд. Пропускаем 2 столбика и вяжем вот этот элемент. То есть в одно основание провязываем 3 столбика с накидом, 2 воздушные, еще 3 столбика с накидом. Далее 2 столбика опять пропускаем, вяжем 1 столбик с накидом и так далее по рисунку. С 15 по 23 ряд провязываем уже столбики с 2 накидами, но количество столбиков вот этого элемента не меняется. И с 24 по 29 ряд вяжем уже столбики с 3 накидами, а у этого элемента количество столбиков не меняется. Получается, элемент становится длиннее, но также с 3 столбиками. Обратите на это внимание. И затем нужно связать шнурочек. Шнурок вяжется точно так же, но длиной я его делала 260 сантиметров. По моему примеру нужно набрать 157 воздушных петель. Это подходит для размера SML, но если у вас другая пряжа, либо цепочка получается очень длинной, то набирайте воздушные петли кратно 6 плюс 1. Я сейчас наберу 13 воздушных петель и покажу вам, как вязать все ряды. Итак, набираю 13 воздушных петель. Второй ряд вяжем столбиками без накида. Воздушная петля подъема на новый ряд — это первый столбик. Далее крючок вставляем в 3-ю петлю, провязываем столбик без накида и вяжем до конца ряда столбики без накида. Готово. Провязали столбики без накидов и переходим на следующий ряд. В 3-м ряду провязываем столбики с накидом. 3 петли подъема на новый ряд, переворачиваем и вяжем столбики с одним накидом. Провязали 3-й ряд и переходим на 4-й ряд. 3 воздушные петли подъема. Далее 2 столбика пропускаем, вяжем в 3-й вот этот элемент. 2 столбика пропускаем, вяжем в 3-й. 1 столбик. Второй, 3-й, 2 воздушные и сюда же еще 3 столбика. 1, 2, 3. Готово. Дальше опять 2 столбика пропускаем, вяжем в 3-й столбик с накидом. Дальше опять 2 столбика пропускаем, вяжем в 3-й. 1, 2, 3, 2 воздушные и еще 3 столбика. 1,
2, 3. Опять 2 столбика пропускаем и провязываем последний столбик с накидом. Готово. И далее с 5 по 14 ряд все вяжется одинаково. 3 петли подъема на новый ряд. Далее вот этот элемент. 1, 2, 3, 2 воздушные. И сюда же еще 3 столбика. 1, 2, 3. Далее столбик с накидом. И следующий такой же элемент. 2 воздушные. И еще 3 столбика. 1, 2, 3. И столбик с накидом. Таким образом провязываем до 14 ряда. С 15 ряда вяжем то же самое, но с 2 накидами. Теперь у нас не 3 воздушных подъема, а 4. 2 накида. Провязываем 3 столбика с 2 накидами. 2 воздушные. И снова 3 столбика с 2 накидами. Далее столбик с 2 накидами. И снова провязываем такой же элемент. И последний столбик с 2 накидами. Так вяжем до 23 ряда. С 24 ряда вяжем точно так же, но столбики с 3 накидами. Теперь для подъема набираем 5 петель. 3 накида. Две воздушные и еще 3 столбика. Далее 1 столбик с 3 накидами. И снова такой же элемент. 1 столбик. 2, 3, 2 воздушные. И еще 3 столбика. И последний столбик с 3 накидами. Вот бы юбка на самом деле вязалась так быстро, но, конечно, потребуется определенное количество времени. 3 или даже 4 вечера. Далее вяжем кулиску. Кулиска должна быть длиной 260 сантиметров. И вставляем ее в пояс вот таким образом. Через столбик. Обязательно сделайте ВТО, постирайте изделие и аккуратно прогладьте. И при моей плотности вязания у меня получилась длина юбки 50 сантиметров.